Любые друзья, добрый вечер. Будем вытягивать. Дивитесь, как это просто. Кабачки, идет Я придумал, ну, целый день думал, что я его придумал, необычно. Ну, для вас может необычно, для меня необычно. Дивитесь, кабачки. Самое главное, чтобы под... подгорели, чуть-чуть. Дивитесь, Ммм, как, это как, М -м -м. и молоко, и молоко мне пить, ммм, слава Украине, героям слава, слава нации, обеспечить их нельзя, были мужем, героям слава, героям слава. Кобачу, боже. Ну не жир, ну еще моя все жарятся, смотрите. Сейчас покажу, а я кому покажу? Сейчас. сейчас, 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 сейчас покажу. О, какая кобяга! Смотрите, жарится. Вот. Ну, mm, красота. Ой, как. Я такой. Я такой. Я такой. Только надо, чтобы... Ну, для меня, чтобы подгорело. Да. А для вас, чтобы чуть-чуть, наверное. И присолить, самое главное. Я без перца. Вот. Ну, у меня подгоревший. Вася, давайте, ребятки уже остыло. Вот такая. Вот такая. М -м -м. Ну, у меня где-то 15 минут э -э, на одном стороне. Да. Mm На медленном огне. На маленьком, да, на маленьком огне. Кайф. Ну, что придумал, то придумал. это кайф. Дай -дай -дай -дай. Супер кайф. Весенний кайф, да. А если я просолыв я как раз с одной стороны только. Mm -hmm. Это mm -hmm. Вам пожалуй то же вот самое. Не хворите, любые друзья. А же потом обратно пойдет то, что тут. Или это сок, я не пойму. Никак. Не, вот это сок, наверное. Да. Это кайф. Кайф. Если вы знали. Дякую, что дивится. Ну, Вкуснятина. Ну, пришлось пожарить. Ну, у меня с одной стороны тут жарится на 15-10 минут. И с другой, да. Ну, пока не подгорит, я не, не убираю. Я не засекаю. Ни разу. А за хлеб забыл. так что. Так зачем не то? Кабачки тут высшей категории. Просто вот ну. М -м -м. Ну, чтоб подгорели. Я люблю, чтобы подгорели. такая. Боже мой. Я не забыл уже за кабачки. Мне напомнили, ну, соседи, которые... Боже мой. Или, нет, ютуб канал, да. Я ютуб канал смотрел. М -м, М, -м. Подгоревший, вот так Вот такие я люблю. Ну, вот такая. Это просто кайф. Да. Он как раз теплый. Тем более здоровья. Дякую, ты дивился в меня. Всем тихой ночи. мирно на небо над Целую, люблю, сильно-сильно. Кабачки рекомендую.